Ну, всем привет, с вами Снегурный Артемчик, это мой влог. Канал наш общий, напоминаю, порой есть год через торговый пройдем еще раз. А нет, стой, давай ты вон там, а я там, чтобы... Ладно, я там встретимся, там, окей? Так, Артема нету. Я иду один, как видите, его нигде нету. Полностью один. Полностью один. Отвечу на вопрос, пока иду. Нет, мы не боимся снимать. Потому что прохожие видят нас первый и последний раз. За исключением соседей, да. Вот так. Идем-ка. Вот. Реклама. Вот они, дороги наши. Что же, продолжаем идти с вами. Пока что я иду по ступенькам. Как твою мать, Ваня, нам пиздец. Так, а где? В чем? Это Ванюк. А? Там Ваня. В смысле, где? Прямо вон. Где? Да вон в красный Ваня. Где? Вон прямо Ваня. Да Ваня, я нормально, это реально Ваня. А, не, я его спутал. Сейчас мы пойдем в школе, снимем свой влог. Заканчивать запись, что у тебя память не хватит. Вот. Артем закончила, я тоже заканчиваю. Спасибо всем. Подписываемся, ставим лайки, нажимаем.